Привет, мои дорогие ребята и подписчики. Начинаем. Сегодня я хочу вам рассказать о моей косметичке. Начнем. Моя косметичка вот такая, вот, розовенькая, с таким вот крючочком. Очень красивая. Давайте посмотрим то, что в ней. Сама косметичка, как бы, здесь написаны всякие надписи. <coughs> Первое, то, что мне попадается, мне попадается мой карандаш. Я его у мамы взяла, потому что маме он уже был не нужен. Да, он зеленый, я можно сказать так почти, что ничего не крашу, потому что зеленый мне уже не нравится. Дальше. Тут я еще нашла вот такие вот тени. Тут серые кончились. Я только использую синие вот такие вот. Дальше. Знаете что? Это не помада, а это тени. Фиолетовые тени. Вот они вот такие вот. Красивые очень мне не очень нравится. Можно так сказать, что это почти любимая моя вещь в моей косметичке. Дальше. Это вот такие вот маленькие-маленькие, маленькие-маленькие белые тени. Вот. Они очень шипучие. Вот как бы даже показывать. Хочется, что без того будет в этих тенях. Да. Дальше у меня есть тушь от Faberlic. Вот. Черненькая. Дальше есть, по-моему, три помады всего лишь. Это первая, это вот вот это вот. Вот такая вот она очень красивая, она розовая, моя любимая, кстати. Дальше гигиеническая помада, это как вы знаете, белая обычная. Дальше вот такая вот штучка это для теней, ой, для глаз после теней. Вот вы накрыли тени, а потом то же самое наводите. Глаза будут... главное, чтобы немножко это глаза вы поддержали, чтобы глаза не слиплись. Также опять такой карандашик, но он коричневый. Потом мама. Дальше две кисточки. Одна такая, одна такая. Вот. Кстати, тут э, на камере кажется, что они черные, да? На самом деле они голубые. Ну, не голубые, а темно-синие. Будет потом еще мои uh, всякие там видео. Первая помада, она белая, но она блестящая. Очень даже блестящая, она мне очень нравится. И последний мой тень это вот такие вот серенькие. Они очень красивые. Я так не хочется, чтобы они кончались. Они очень блестящие, красивые. Как же, как же так же тут вот есть такое в вот зеркальце. Ладно, ставьте пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал. Пока.